Эх, вот в моем детстве таких замечательных игрушек не было. Бэби Трактор. Он даже песни поет. Класс. Интересно, у него полный привод? Не, у него не полный привод, у него ножной привод. Дитё должно сидеть и ногами отталкиваться, и нажимать. О, даже руль Момо. Класс. Даже тюнингованный трактор. Класс вообще. Он даже может разогнаться до 60 километров. Ништяк вообще трактор.